А вы можете сесть? Да. одесса Андрей получился непростой. Команда вначале крупно проигрывала, потом крупно выигрывала. Уступила сопернику. Скажи, пожалуйста, ничего не хватило команде в сегодняшнем матче. Вроде как бы мы начали плоско, потом догнали, сыграли в же турнир. Мне кажется, что в четвертой четверти повеля, повели, повели, 10 очков и немножко достали. зону. То, что мы отрабатывали на тренировке, как разбивать, мы не сделали это. И вот за счет этого они переломили вот и Не справились с зоной. И очень много проиграли. Есть ли вопросы? А, Андрей, а вот э, проиграли две подряд игры не самым, не самым сильным командам. Перед этим выиграли вроде у команд, которые борются за плей-офф и уже в него попали. Э, как можете объяснить такие качели, когда выиграем у сильных, проиграем слабых? относительно. Ну, наверное, как бы то, что выиграли у сильных, почувствовали уверенность, да, что мы можем играть. И, наверное, чуть-чуть расслабились. думаю, что на одной ноге обыграем одну и вторую команду. Не получилось. Спасибо. Спасибо. Я желаю удачи в следующем